югре. Не лебедь черный, и не лебедь белый, и не павлин нарядный, всего журавль болотный, скромняга длинноногий, гроза лягушек, журавль, он с терхом на югре зовется. Но как за сердце, крик его хватает, когда по осени клин журавлиный плывет по небу и, прощаясь, плачет. И душу от земли, от озера и пашни, от леса и вина, огорода, поля отрывает. И нас зовет воздушные просторы и музыки, оранжевые звуки. Крылами журавлей шумят над нами.